доброта не в том, чтобы терпеть любые колкости, язвительные фразы. Душа так может просто заболеть, и ты об этом не узнаешь сразу. Ей слишком тяжело себе нести нагрузку ядовитого общения. Так хочется, обиды отпустив, токсичные порвать все отношения. Прощать не значит дальше в жизнь впускать и, улыбаясь, делать вид, что веришь. Давно пора свободой чувств дышать, лишь искренности открывая двери. А доброта не слабость и не боль. Раздеть тебя желающих хватает. Не обнажайте душу и любовь. Душа от злобных взглядов замирает. А чтобы в сердце не копить камней, что мертвым грузом доброту морозят, вычеркивайте из души людей, что в вашу жизнь одну лишь боль приносят.